Дня, Ольга Ферар з Долбунів Сіті, пане Мхил, можливо, я зараз скажу доволі неприємну для вас річ, але В регіонах складається враження і говорять вже поза спинами. Називають вас популістом новим популістом України 2016. Ви апелюєте до таких слів Баригії, як ми вже чули, знайомо нам з Котеняк і інша така лекція. Ви коли приїжджаєте в регіон, ви вичікуєте, коли приїдуть тележурналісти, декілька хвилин. Ми вже традиційно знаємо на якому етапі ви вас регіону? треба. Зніць. Рівненська область недавно ви в нас були. А ви були у нас? На міре так була. І е, вичікують, коли ви починаєте. я вас Не видел, я спрошу. Не перебивайте, будь ласка, мене, Е, ви починаєте спектакль, вас знімають, всі аплодують, і ви собі їдете далі. І так ви курсуєте регіонами. Так, звичайно, картинка красива, ми дуже любимо. Кому принадлежить ваш канал, емоційно... кому, кому, кому належить. Питання ваш канал? вам ще не задала. До Нет, кінця. Давайте, кому? Я, я я можу, питання я можу озвучити? Скажіть, будь ласка, ви зараз позиціонуєте себе як активно, але до діла не доходить. Те ваши поиски в регионах. Как вы планируете, ставлячи на популизм и свою деятельность Жезарос, будучи президентом, как планируется ваша работа? Я прямо скажу, что продажные журналисты, как вы и ваши владельцы, никогда не меня не... Сколько бы вы и меня не обзывали популистом, я вас я серьезно это говорю, при всем уважении со всем журналистам здесь, но я вам это говорю. Продажные журналисты, как вы, сколько бы вы меня не обзывали, не популисты, вам не спрятать с того факта что я был единственный президент на постсоветском пространстве, который не допустил коррупцию. Вы вам не спрятать того факта, что я увеличил бюджет в Грузии в 11 раз, при всем том, что я снизил налоги на 60%, да. вам не спрятать того факта, что реально, да. реально, да. нет, я вам, да. Да. нет, нет, извините, я прекрасно знаю, что есть умные журналисты, есть продажные журналисты, сколько бы вы ни кричали, ганьба, я вас не боюсь. Я прекрасно знаю, что многие журналисты представляют своих владельцев. Я, я прекрасно знаю, что при всем том, что у них и, и, и они не хотят сейчас выполнять эти заказы, я же вижу по их лицам, я же вижу, что происходит. Но я прекрасно понимаю, что даже на тех каналах, которых меня не приглашали все эти недели, они все по отдельности звонят, говорят, Михаил, ты же понимаешь, ты же понимаешь, мы тебя любим. Вот будут выборы, мы за тебя будем голосовать. Так что не надо меня обзывать популистом. В отличие, в, в отличие от ваших скопиняк, которые подождите, являются... Подождите, да, подождите. Извин... извините, извините, я... Извините, я в отличие от некоторых журналистов, никогда в жизни не брал взятку. Так что не надо, не надо это... Вы прекрасно знаете, что через журналистов тоже есть взяточки. Девушки, я вас на нашем мероприятии не видел, чтобы я прямо вам скажу. И никакая журналистка деятельность не спасет. Люди все знают. Люди все знают при и про власть, и про проплаченных журналистов. Так что, ребята, не надо, все прекрасно знают, кто стоит за проплаченным СМИ, кто стоит за проплаченными статьями? Кто стоит за парахоботами? Сколько денег это стоит? Что не, большинство массовой информации себя не могут окупить? Не надо смеяться. Все прекрасно знают, что когда вы куплены, проплачены, это тоже видно. Когда вы честны, это тоже видно. Так что я уверен, что в конце концов честные люди победят, честные журналисты победят, информация все равно будет донесена. Но меня вас не заткнуть, меня вас не оболгать, меня вы не обвинять во всех вещах, потому что это, это требовало вся... Это Добила вся путинская пропаганда. Каждый день, каждый день, каждую неделю по армутиз каналов. Подождите секундочку. Вы... Не пугайте меня. Т т т Я вот не это... боюсь ни коррупционных министров, ни коррупционных журналистов. Нет святых коробков, корруп... ни среди журналистов. Вы прекрасно М знаем, М М знаем, что есть много коррупционных журналистов. Не надо это меня, Знаете, это пугайте кого угодно. Я знаю, как, как делаются, как работают общество проплаченные СМИ. Я прекрасно знаю, как себя ведут проплаченные журналисты. Не надо мне рассказывать. М И Михаил. люди это уже знают. И не надо из себя изображать святых. Есть хорошие журналисты, есть проплаченные, коррумпированные журналисты. Вот и все. Михаил, я, я вас уважаю, но я с вами не согласен. Я с вами не согласен. А потому что. Это, ваше право. это мое право, и это правильно, потому что вопрос, который был вам задан, да, вас называют многие, вы это знаете, популистом. Но это же правда. Вас называют многие так. Правильно. Да, а почему. А почему? Нет, а нет потому что, потому что она мне сказала, что я там устроил цирк. И это неправда. Это неправда. Там вся эта бруштина мафия, там все схвачено. Там все у них под кармане, кармане. Так что эта ситуация конкретно сильна. Потому я посчитал, что вопрос у вас ангажированный. Я вот всегда это буду говорить. Потому что никаких спектаклей не было. Вы реально мне сказали, вы будете пойдете туда, у вас будут стрелять. Я говорю, плевать, я их не боюсь. Пусть стреляют. Я буду ездить и туда. Я буду ездить и в зону боевых действий, я буду смотреть за контрабандой, я буду ездить по лесам. Там, где стреляют, я буду туда ездить, потому что никто никогда меня не остановит. Я знаю, что вы со мной не поедете, потому что ваши владельцы не допустят, чтобы выходило. Но у меня есть свой Facebook, у меня есть, слава богу, в Украине не проплаченные журналисты, слава богу, есть не ангажированные средства массовой информации, и об этом я говорю. Так что не надо мне это рассказывать. Я буду в том числе говорить правду, я журналист, и привыкайте уже к этому. Вот и все. У вас є що сказати о своїх здателях? Я, я, я з маленького регіонального ЗМІ. Подожіть секундочку. Я з невеличкого регіонального ЗМІ і ви мене зараз звинувачуєте порохоботом, називаєте пробаченим порохобот. журналістом. Шановне, я більше схиляюсь до думки, що ви зараз знову влаштували спектакль. Пробачте. Інга.